Просто нам в очередной раз показали э, цена наличию отсутствия международного права. Вот все увидели, вот захотели, пошли и сделали. Я обращаю внимание: Международный олимпийский комитет американцев не отстранил, ФИФА от чемпионата мира по футболу не отлучила, никто не бойкотирует, не призывает э, ничего. То есть, вот это, видимо, право сильного. А сенатор Тед Круз таки мав рацію, коли вчора заявив, що вороги Сполучених Штатів Америки від Росії та Китаю до Колумбії, Куби, Північної Кореї та Ірану нині з тривогою стежать за білим домом. Ну а я вам більше скажу московити ще й дуже бояться, але заявляють, ви понимаєте, що ви створили? Це натурально, відкрили ящик Пандори. А вы считаете, что вам можно, а нам нет? Извините, и мы теперь будем делать все, что хотим. Нет никакого международного права, причем нет его угу. давно, никто ни за что не отвечает, и... а Трамп, он натурально глумится. Отже, россияне налякані військовими можливостями Сполучених Штатів Америки. И знаете, это уже даже не на уровне аналитика, это на уровне паники, яку дуже добре відчуваються зараз в заявах руперів Кремля. Тож про це далі у випуску. Никто не ожидал от Дональда Трампа что он реально полезет и сделает это. Потому что знающие люди, с которыми я разговаривал, говорят: ну, нет, это, это показуха, это в стиле Трампа. Он будет громкие заявления делать, он будет всем грозить, он будет повышать ставки, потом он снизит ставки, как он делает обычно, в, как он делает всегда в своих коммерческих сделках. Вот произойдет и нет, полез, посадил в клетку, провел по Нью-Йорку. І далі ділиться від заявлення. Штонбургіду управлять і перерішать судьбу Венесуели. Вітаю з вами. Я Інна Набок. і я вже маю підтвердження того, що на Болотах зараз прекрасно розуміють. Якщо Америка захоче діяти жорстко, швидко і насправді показово, то ніякі бункери і ніяка ось та їхня аналога в нет, а також ракети і телевізійні погрози не врятують. Але звісно, вони продовжують пробивати дно нікчем. вам алейкум, друзья. Ну что ж хочу прокомментировать ситуацию по Венесуэле. Да, действительно, президента Мадура охранял спецназ Ахмат, но дело в том, что наши бойцы разминулись с отрядом Дельта, и поэтому все вышло так, как вышло. Ахмат сила, Россия мощь. На справді, поки російська пропаганда кричить Путін ховається у бункері. Він теж добре бачить приклади, коли режим ламався не роками, а за лічені години. І тепер головний страх Кремля, щоб із ним не сталося так само. Бо коли імперія тримається лише на страху, вона сама боїться найбільше. Путін, от він останнім часом, черговий зник. Тобто його особливо ніде немає, він ніде не з'являється. Там цікавий момент, помітили. Журналісти про те, що Путін там нещодавно у нього був черговий сюжет з пропагандистами, де він там щось розказував про привітання про Діда Мороза, там, ну, коротше кажучи, щось неважливе, але він там не виступав особисто, він не зустрічався особисто навіть власними пропагандистами, він їм давав коментар по телефону. З цього приводу жартують, що от, значить Трамп розказував, що Мадуро не встиг добігти до свого бункера. А от і почувши це, путін забачливо з бункера, не вилазить. А от путінський пропагандист Мардан навіть заявив, що Трамп реально небезпечний. Про це він написав в своєму телеграм-каналі і додав, що цей тезис поки що не озвучується за межами так званого ліберального табору. Але пише, що це дійсно так, і додає, що Кремль дуже серйозно ставиться до цієї загрози і точно не збирається підставлятися під удар. Як вам? Напишіть у коментарях. Ну а я поки покажу наступні заяви. У России есть набор требований, которые в общем не меняются. Меняются обстоятельства, но не меняется вот эти, этот набор. Называют по-разному. Сначала были такие не всем понятные формулировки, вот это вот демилитаризация, демилитаризация, Потом это конкретизировалось, стало более-менее понятно, что имеется в виду. И каждый раз, когда предлагаются какие-то переговоры, начиная с этого пресловутого стамбульского процесса, Россия выходит вот с этими же идеями все упирается и заканчивается, после чего российская страна, как правило, устами главы государства говорит, ну, хорошо, так сказать, продолжаем, как было, в следующий раз условия будут хуже. И это уже сколько раз повторилось. То есть то, что мы наблюдаем последние месяцы, когда активизировался переговорный процесс, ровно то же самое. С, каждым, с каждой следующей итерацией Значит, тема территории, которая ведь изначально же не была определяющей. Там вообще ни, никаких территориальных претензий Россия не предъявляла. Там о другом шла речь. Да. Но теперь, ну, раз вы не хотели тогда договариваться, с каждым следующим этапом военных действий, которые пусть дорогой ценой и не так быстро, как хотелось бы, но все-таки идут в том направлении, однонаправленно идут. Ну, значит, хорошо, значит, сейчас нет, ну, тогда в следующий раз приходите. А тогда уже будет еще вот к этому еще добавить сюда. Не надо легковесно подходить к вопросу денацификации. Во-первых, денацификация – это способ снятия угрозы со стороны того, что нам называется украинское государство, по отношению к России, и по отношению к нашим соотечественникам по отношениям к людям, которые а, придерживаются наших взглядов, которые русскоязычные, которые придерживаются а, единого а, вот с нами понимания истории, а, православные люди, то есть по вот этому принципу. То есть по большому счету это борьба против геноцида, против тех, кто а, формирует этот геноцид. И далее это целая система действий, начиная от ответственности за совершенные преступления и принятые законы, и следующее это отмена все, всех законов дискриминирующих населения. Это Значит, разрешение использования там языка, это значит, снятие всевозможных гонений с церкви, это значит, введение снятие цензуры, это, значит, это в любом случае ответственность тех, кто всячески пропагандировал и давил на, на создание вот этой системы по дискриминации других людей по языковому, этническому, религиозному принципу. То есть это, это огромная массивная система, которая должна привести, ну скажем так, система очистки. На болотах і через вчорашні події Франції нагадаю, 6 січня в Парижі відбулося засідання коаліції охочих, які підтримують Київ у війні з Росією. Важливо, що на цій зустрічі також були переговорники президента США Дональда Трампа, Стів Вітков і Джаред Кушнер його зять. А от європейські чиновники повідомили, що після зустрічі радників із національної безпеки, яка відбулася минулими вихідними, і після зустрічі військових планувальників, яка відбулася своєю чергою, 5 січня вдалося відновити відчуття терміновості. І тепер вони сподіваються, що зустріч у Парижі дозволить Сполученим Штатам Америки, Україні і іншим європейським країнам бути на одній хвилі. Тільки от росіянам це. Не подобается. Зеленский, опираясь на поддержку Европы, вообще не собирается делать ничего, если честно. Да? Вот этот разговор о Донбассе свободная экономическая зона какая-то, так сказать, да мы не собираемся уходить, ссылки на народ и прочее, прочее. Это как раз вот про то, что хотите референдум или выборы, ну мы сейчас вам нарисуем референдум, так сказать, или выборы, да, а в ходе этого референдума или выборов мы скажем, ну вот народ против, или парламент против, или еще кто там кто-то против, и мы не можем. Я думаю, все дело в том, что Зеленский будет так говорить до тех пор, пока чувствует за собой поддержку европейцев, во-первых. А Во-вторых, до тех пор, пока все-таки Трамп не проявляет слишком серьезного давления на Зеленского, потому что Говорят, что он ничего не может сделать. Я вот считаю, что он может сделать, да, но не хочет или, так сказать, как-то себя сдерживает и так далее, и так далее. И в целом, как мне кажется, да, э, тактика Европы с Зеленским не изменилась. Да. они будут тянуть время, они будут, так сказать, эту ситуацию заматывать, крутить. В расчете на то, что может через какое-то время, так сказать, то ли Трамп проиграет выборы в Конгрессе, то ли, значит, еще что-то случится. Ну и глядишь, что они, так сказать, полегче. Вот 90 миллиардов евро вроде бы как Европа выделила, хотя там тоже непонятно, где эти деньги, как они превратятся в оружия и боеприпаса, еще не ясно, да? Но, в общем и целом, так сказать, тянуть, тянуть, тянуть время. Потому что, на самом деле, вопрос территории действительно важный, там есть еще куча важных вопросов, но вопрос территории важный, и как раз именно вокруг него, по большому счету, Зеленский с Европой будет выстраивать даже свою игру, а не выстраивать. Мне кажется, они просто тянут время, если честно, да? И думают, что, ну вот сейчас, им обещают, видимо, ну вот сейчас Трамп через, уже меньше, чем через год проиграет выборы в Конгресс, и тогда, значит, начнется новая тема, тогда все будет по-другому, хотя мне, Мне кажется, це абсолютне авантюрізм, і саме головне здійсні то, що через год слові для зіленського будь-які хуже, і це очевидно. І тільки у путінських вояк все стабільно. Вони продовжують скиглити і скаржитися на свою лиху долю. Тож далі, ваше улюблене, свіжа добірка реальних історій гідросійських вояк, які самі вже не раді, що стали вояками, чи вірніше гарматним м'ясом. Народа. Пала -пала. Да, Пала -пала. просто мы больные, нас не хотят лечить, просто Я решили убить сказать. всех разом, и короче. Нет, вот сейчас нас да, отправляют, и, снимите и, вот эти рации. Вот это оружие выдали. Нам выдали по оружию, рожки, выдали масхалаты, карты приехали, загрузили. А что толку нам с этих калашей, если мы ходим и ходить не можем, короче. Вот такой беспредел творится, короче, в 59-м танковом полку. Нас просто Эй, уничтожает, как просто решили баланс. уничтожить, да. Просто решили уничтожить. У меня в э, красная стоит. Ноги не работают. Одна вообще не работает. Правая там стопа сломана была, осколки в колени. Да, вот вот вы, у вы, человека тоже там э, все а, все отит костного мозга. Вы, ребят, у вы, одного вы, вы, он вы, вообще перешитый. поле поперек. Вы, вы, э, вы, вы, вот вы, вы, человек вы, вы, без пальцев, который все. снимает на камеру. Покажи покажи руку. Так они отправляют нас на БЗ. У этого чоловіка лі О, скажи, права брат, рука тоже, права рука не работает. Висит, не работает короче, з камера ще ходіть у так, у так нас короче, бо Миноборона, е е е е наше командування. Короче, утилізують. Як вам напишіть у коментарях? Ну а я ж підсумовуючи, нагадую, ми з вами тут маємо можливість про все це говорити, бо наше військо продовжує боротися і стримувати цих путінських вояк. Тому давайте підтримувати Збройні Сили України. Ви ж пам'ятаєте, саме наша українська армія, запорука надійного і справедливого миру. Ну і, звісно, дякую за ваш зворотній зв'язок і нагадую: коментуйте і залишайте свої вподобайки і під цим випуском. Ну і також бережіть себе та бережіть Україну. Ну, а з вами була я Інна Набок. Побачимось у наступному випуску.